Вот так сегодня съездили в лес за дровами. Вот заварили сушину. Внутри сушины, ребята, смотрите. А внутри сушины, тут смотрите, самая оказывается, фишка. что мед. Офигеть, я первый раз такое вижу. Вот смотрите, Соты сколько меда. А видим? Настоящий мед. Вообще тема. Представляете? Соты. Жесть прямо, смотрите. Все в меде.